точно. Я люблю, верно, мои руки не дрожат, вынимаю твое сердце, отряхну от крови, оботру салфеткой, хладнокровный, как креветка, и открываю свою грудную клетку, вставляю туда сердце, и включается душа, и работают все чувства сострадания в том числе, и я вижу твое тельце в окровавленной траве, как не жалко, как не жалко, как не жалко, как не жалко. Подарой. Я думаю, попробуйте шоколадный батончик с власти природы. Я сама этот батончик не пробовала. Он состоит из цикламата, мальтодекстрина, пирозойной кислоты и синтетичной натуральной добавки клубничка. Так и написано мелким шрифтом на казахском. Всем привет! Я Колобок. Пацаны! Когда на кухне включают свет, все тараканы говорят: Ярик, нас спалили, сваливаем! Ула-ла!